И для тех, кто только что к нам присоединился, с большим удовольствием напомню, вы смотрите программу «Окно в бизнес». Сегодня в нашей студии Ольга Кулейкина, учредитель и генеральный директор интернет-бутика Фрей. Очень красивое название. И Наталья Шилкина, учредитель тоже и ответственный за продвижение интернет-бутика. Дошло время поговорить о том, как сделать предприятие успешным. У всех, наверное, бизнесменов свои секреты. Вот хотелось бы, чтобы вы поделились рецептами. Без действенной рекламы, я думаю, что здесь не обойтись. Ну вот вопрос, куда, в какую рекламу вкладываться, ну, достаточно неоднозначный, потому что кто-то предпочитает повесить там один баннер на весь город, там, не знаю, на центральной улице, на Тверской, а кто-то не обходится без ежедневной массированной, не знаю, печатной атаки. Наверное, все зависит опять-таки от профиля, от масштаба, от конечного потребителя и так далее. Вот к чему вы стремитесь? Ну, везде пишут, в общем-то, правильно пишут, что если это интернет-магазин, то рекламировать его там в каких-то газетах, журналах, о чем угодно, вот вне интернета, ну, достаточно сложно, потому что люди просто не запомнят эту ссылку, название, скорее всего, забудут. И нет То есть от смысла, других СМИ вы отказываетесь, только интернет? Ну, может быть, как бы когда-нибудь будет смысл попробовать, но пока что, ну, как бы это имеет имиджевое значение, как бы, опять же, крупные интернет-магазины, типа того же Озона, да, они уже могут себе позволить именно имидж, как бы, свой рекламировать. Вот, а нам пока более функционально нужна реклама, нам нужно, чтобы человек просто на нас вышел каким-то образом. Вот, и поэтому мы пробовали разные виды интернет-рекламы. Проводили какие-то кампании? Да. На чем-то остановились? Да, контекстную рекламу, например. Но все опять-таки в интернете. Да. То есть в офлайне, в офлайне вы даже не пробовали. В принципе, мы рассматриваем интернет тоже как мини там офлайновое сообщество. То есть там тоже существуют какие-то ETL-программы, ETL-компании, типа там баннеров, да, рекламы. Можно сделать BTL, какую-нибудь директ-рассылку и так далее. Можно сделать какой-нибудь TTL, пресс-релизы делать. Можно и прочие. Да. Не, ну на самом деле мы читаем там других людей. В принципе, офлайн тоже работает. Там есть одна девушка, которая в свое время попала в Космополитен со своей там бизнес-историей, и этот Космополитен ей принес очень много клиентов. И даже как она попала в Космополитен со своей бизнес-историей? Они вышли каким-то образом. Все такой элемент везения. Ну, им иногда нужно что-то интересное написать, и вот таким образом они вот как-то на нее вышли, да, тоже, собственно, бизнес-история. Хорошо, если в целом рассматривать рекламные кампании как таковые, вообще офлайн или онлайн, для торговых предприятий предпочтительно, как вам кажется? Поиск. Это Именно даже не поиск. реклама. Это продвижение сайта. Да, здесь даже не проблема, ну, проблема, наверное, любого там сайта, любого сайта в интернете. Интернет — это огромное мировое сообщество, да. Это тебя должны найти. А чтобы тебя нашли, ты должен там попасть хотя бы в 20-ку, ну ладно, 30-ку того, что выдается у любого пользователя на экране. Это вот самое основное. То есть мы рекламу начали, наверное, года через полтора после того, как мы все-таки в поиске вышли там на очень хорошую позицию. Нет, это просто в Яндексе человек набирает серебро, украшение серебра, и вот ты должен выпасть на самый первый экран. Да, то есть не на 55-м месте, потому что контекст... Десятка еще лучше, конечно. По каким-то запросам мы в десятке даже на первом месте. То есть вот здесь мы, как бы, тогда, когда ты работаешь просто в крупной компании, ты интернет рассматриваешь как один из мельчайших там пунктов в твоей рекламной кампании по твоему продукту, потому что там у тебя есть средства и там все такое прочее. А здесь ты понимаешь, что это такое. То есть мы вот в первую очередь там изучали очень долго, что такое запросы. Ну, то есть первый раз столкнулись, что оказывается, ах, да, ты должен же как-то, чтобы тебя узнали. То есть нужна, да, оптимизация текста, семантическое ядро, все эти вещи мы начитались. Читали книгу Ашманова, которая там считается учебником для начинающих хорошим. Вот, читали еще кучу всякой литературы, там какие-то формы профессиональные. Вот. То есть это вы не обращались к специалистам для того, чтобы они вас... Ну, у меня есть коллега мой бывший, который когда-то вот один раз полчаса мне посвятил и рассказал просто вот, ну, какие-то основы. Да, потом. Да, ну, как он говорит, никто не палит тему. Есть такое понятие, там, палить, не палить тему. Что никто никогда не расскажет детали своих приемов собственных, все их нарабатывают сами. То есть как вот этого всего добиться? То есть вы нам тоже детали, Наталья, не расскажете? Это ваш конек продвижения? Ну, хотя бы Нет, в общих на самом чертах. деле, Что сделать, чтобы попасть в 20-ку? Проблема в том, что сейчас мы живем в информационном обществе, которое просто информация на нас рушится. Ее переизбыток в интернете, ее тоже переизбыток. И мы ее все отбрасываем, отсекаем, не нужно. И получается так, что ты выделишься только уникальностью своего контента. Ты должен написать только что-то уникальное. Уникальным может быть твой личный опыт и твои какие-то взгляды, переработанные тобой на основе своего опыта, опять же. То есть наша основная цель была создать уникальный опыт на основе тех вербализационных
провокационных слов, которые там люди задают в интернете. Наталья, позвольте мне свою, вам как специалисту осведомленность продемонстрировать. Я знаю, что для измерения эффективности сайта обычно используют понятие коэффициент конверсии. Для меня страшное, да, который показывает, насколько я разобралась, соотношение посетителей, да, и покупателей. Но это не сайты, да, как раз магазины именно, потому что у просто порталов. Там. Какая здесь закономерность? Чем выше цена, тем меньше конверсия, соответственно? Тем больше посетителей? Да. Ну, вот здесь вообще очень странно получилось. У нас не получилось никакой закономерности. У нас сейчас очень хорошо растет посещаемость, например, уже более чем 2 раза выросла, например, с лета. Ну, сейчас Новый год приближается. У вас и цены, насколько я знаю? Да, нормально. Как бы, да, невысокие, вполне доступные. Да. Вот, но конверсия у нас как бы не растет, хотя теоретически, ну, как бы по нормальным как бы правилам должна она расти пропорционально росту посещаемости. Например, есть у сайта 3% конверсии. Если людей в 2 раза больше, значит 3% вычеркнем этот параграф, значит неверно. Да? На практике здесь вопрос, чем ты торгуешь, опять же. Вот мы высоконациональным таким товаром все-таки, это не детские игрушки. Вот убеждаюсь, вот детским товаром, вот даже интернет-магазин, который сейчас продает детские игрушки, за 2 недели до Нового года они даже доставлять уже не будут. А мы сможем, в принципе, потому что это другой товар, он настолько высокоэмоциональный, что здесь даже конверсия по большому счету не играет. Здесь надо зацепить такие слова и выловить таких посетителей, которые тебя, как на нас выходили люди, искали образ рыбы, чего-то такого. Образ рыбы, а вышли на наш там какой-то... Потому что у нас есть статья про гороскоп, там что подарить рыбе по гороскопу. То есть, опять-таки, здесь ты ходишь не неводом вот так вот ловишь, постоянно обновлять. Вот здесь вот специфика просто такая. Здесь ты не хочешь неводом вот так вот ловишь вот просто посетителей, там вот опять же детские игрушки, вот, ну что-то такое, что это. А здесь вот, я не знаю, с очком, наверное, надо вылавливать. То есть тематические разделы, всевозможные статьи, какие-то консультации вы проводите? Потому что это тоже действенный способ на самом деле привлечения. это очень так, это вспомогатель, а на самом деле человек либо нашел то, что у него отозвалось в душе, вот как вот картину, вот мы даже придумали такую аналогию, человек идет даже, ну пускай там какой-то ресурс, где картину он хочет купить в подарок кому-то или себе. Ведь он же не будет там искать зеленую там домик, там на синем фоне хочу, вот такого там, например, объема. Он будет смотреть, вот что-то в нем вот запало. Он потом придет снова, там будет думать, очень нравится, может быть, купить или не надо. А с чем, куда я это повешу? К цвету стены не подходит. Все, очень нравится. И вот серьги примерно и кольца все эти выбирают примерно так же по нашему впечатлению. В этом ведь и сложность. Пока клиент созреет, может пройти не 1 месяц. Ну вот проходят месяцы, и они созревают. То есть все-таки у нас как бы есть как бы вот эта вот база. Плюс у нас спасает очень... период созревания вы его тоже просчитали? Ну вот и поэтому повторные клиенты, на самом деле, они решаются намного быстрее. То есть достаточно, ну то есть мы стараемся там раз в 2 недели высылать письма по всем клиентам с новостями, с новинками, со всем остальным. Повторный клиент уже решится намного проще. Но они уже знают, что изделие качественное, что доставочка будет в срок и так далее. У них уже этот барьер снят, потому что многие начинают думать, сейчас вот я это все получу, а вдруг это не серебро, а подделка, а вдруг это там что-то еще не так. А потом вообще у вас дешевые цены, я вас не куплю. А, даже так. У нас все заканчивается тем, что у вас дешевые цены. Да, у нас просто, да, по просьбам трудящихся однажды пришлось просто на все поднять цены, потому что нас очень замучили звонками с одним и тем же вопросом. У вас так дешево, у вас, наверное, не серебро совсем. Вот. Ну, то есть якорь цены есть такое понятие. Видимо, вот у людей, вот особенно вот московских клиентов, к сожалению, он очень сильный. То есть вот, должно стоить как бы примерно так же, как в торговом центре за углом. То есть есть определенная планка, ниже которой нельзя, и выше которой нежелательно. Да, и в голове у людей очень много таких барьеров странных, которые вот даже не всегда угадаешь, что вот его как бы сейчас, почему он это не покупает, хотя ему нравится. И вот приходится вот их там один за другим как бы решать. Как вам интересно угадывать? Ну, вообще психология потребления очень интересная вещь. Ну, как бы вот очень интересно все это смотреть и понимать, почему это покупают, а почему это не покупают, и что надо делать, чтобы купили. И уже, наверное, смотреть даже не в нашей нише, а вообще как люди ведут себя, наверное, да? Как люди себя ведут в интернете. Вот это все достаточно интересно, и хочется двигаться туда тоже. Например, если мужчина хочет сделать подарок женщине, вот, наверное, в процентах 70 случаев он будет искать комплект. То есть вот надо очень старательно как бы размещать, чтобы он видел, что вот к этим серьгам есть кулон подходящий. Потому что кольцо сложнее размеров, там очень смешно мужчины, когда вот хотят женщине кольцо именно подарить. Так забавно бывает. Размеры, как правило, не знают. Они начинают там, что у меня вот до середины мизинца он должен налезть. Или еще что-то. То есть, на самом деле, этот бизнес еще связан с множеством стереотипов. Да, стереотипов тут тоже мы вернемся к этой теме уже очень скоро.